Троє людей загинули і ще п'ятеро постраждали у результаті вибуху житлового будинку у Миколаєві. Трагічний інцидент стався близько 13-ї години. За останніми даними, причиною став витік побутового газу. У будівлі зруйновані опорні конструкції, три останні поверхи. Уламками завалило і вхід до під'їзду. Майже усі вікна, дев'ятиповерхівки вибиті. Мешканців евакуювали. Летало, естественно, в четвертом подъезде все, что было, все разбивалось, все это самое, все попадало, даже плазма телевизор слетел, упал. Так говорят, вчера была газовая машина, вчера? вчера, я со вчера не знаю, я знаю, что, угу. что, этот парень с 10 этажа, вот квартира, у которых разрушена, там сам полтора, что он звонил в газовую службу оперативных подразделений, специальных техники, 96 человек личного состава. Основные усилия были направлены в первую очередь на спасение людей, разведка завалов и тушение очагов пожара. Было порядка четырех очагов пожаров на сегодняшний момент. Они локализованы, есть еще дымление, это дневно доступ туда завала. Разведка показала, что уничтожены перекрыты. Взрывом перекрытие 10, -го, 9, -го, 8, -го, частично 7 этажа. В некоторых местах перекрытия мясо на Седьмой, шестой, пятый этаж.